Отличное предложение на российском рынке – это фронтальная топка EMA 262 SL от именитого итальянского производителя фабрики Piazzetta. В стандартную комплектацию входит все, что вы видите на экране. Шибер, глубокий зольник, две конвекционные решетки белого цвета, керамическая ручка привода шиберной заслонки и съемная ручка открывания и закрывания двери. Одна из винсеток с монтажной рамкой и жалюзями для регулировки потоков воздуха. Гильотинный механизм изначально находится в транспортировочном положении. Одним винтом фиксируется противовес, а два кронштейна фиксируют дверцу в поднятом положении, тем самым предохраняя стекло. Не забудьте после ознакомления снять наклейки с кожуха. Данная серия топок исполнена в стальном корпусе с чугунным настилом и колосниковой решеткой и футирована запатентованной керамикой Алюкер. Ручка привода шибера выводится на фасад кожуха или облицовки. Ручка открывания дверцы съемная. В этой топке поднятие стекла неполное. Подъем дверцы вверх достаточно легкий, и с ним справится даже хрупкая девушка. Регулировка притока свежего воздуха в топку осуществляется сдвигом заслонки на фасаде.